Теперь я позволю прочитать себе стихотворение, которое я считаю главным в русской поэзии. И это стихотворение главного русского поэта Иосифа Бродского. Оно называется «Зофия». Надеюсь, что кто-то его знает. Если не знает, я буду очень рад, потому что это важное стихотворение для русской литературы. «Зофия», 1962 год, глава 1, которую я совсем только буду читать. «Сочельник я был зван на пироги, за окнами описывал круги, сырой ежевечерний снегопад, рекламы загорались не впопад, я к форточке прижался головой, за окнами маячил постовой, трамваи дребезжали в темноту, вагоны громыхали на мосту, постукивали льдины о быки, шуршание доносилось от реки, на перекрестке пьяница возник, еще плотнее я к форточке приник, дул ветер, развивался снегопад, маячили в сугробе 6 лопат, блестела незамерзшая вода, прекрасно индивели провода, поскрипывал бревенчатый настил, на перекрестке пьяница застыл, все тени за окном у четверя, качалось отражение фонаря, у пьяницы как раз над головой от будки отделился постовой и двинулся вдоль стенки до угла, а тень в другую сторону пошла, трамваи дребезжали в темноту, потрагивали бревна на мосту, шуршание доносилось от реки, мелькали в полутьме грузовики, такси неслось вдали во весь опор, мерцал на перекрестке светофор, дул ветер, возникавшая метель подхватывала синюю шинель, на перекрестке пьяница икал, фонарь качался, тень его искал, но тень его запряталась в белье, возможно, вовсе не было и тот крался осторожно у стены, ничто не нарушало тишины, а тень его спешила от него, он крался и боялся одного, что пьяница не бросился бегом. Он думал в это время о другом, дул ветер и раскачивался куст, был снегопад медлителен и густ, под снежной завесой сплошной стоял он, окруженный белизной, шел снегопад, и след его исчез, как будто он явился из небес. Нельзя было встречу отвратить, нельзя его предупредить. Их трое, казалось, третий страх. Над фонарем раскачивался мрак. Мне чудилось, что близится пурга. Между нами оставалось 3 шага. Внезапно громко ветер протрубил, между ними промелькнул автомобиль, метнулось белоснежное крыло. Внезапно мне глаза заволокло, на перекрестке кто-то крикнул «Нет!». На миг погас и снова вспыхнул свет. Был перекресток снова тих и пуст, маячил в полумраке черный куст. Часы внизу показывали час, маячил вдалеке безглавый спас. Чернела незамерзшая вода, вокруг не видно было ни следа. Я думаю порой о том, что ночь не в силах снегопада превозмочь, и даже не на четверть, не на треть, не в силах сон теней преодолеть, которых снегопад превозносил, дает простор для неизвестных сил. И так все было пусто и темно. Еще немного я глядел в окно, во мраке куст переставал дрожать, трамваи продолжали дребезжать вдали, слегка потрагивал настил, я штору потихоньку опустил, чуть шелохнулись белые листки, мать штопала багровые носки, отец чинил свой фотоаппарат, листал журналы на кровати брат, а кот на калорифере урчал, я галстуки безмолвно изучал, царила тишина и полумгла, ныряла шерсть, блестящая игла, на дне очки блестели в полумгле, блестели объективы на столе, во мраке корт с урчанием дышал, у зеркала я галстуком шуршал, отец чинил свой фотоаппарат, среди журналов улыбался брат, рождественский рассказ о чудесах поблескивал за стеклами в часах, раскачиваясь бронзовый овал, у зеркала я галстук надевал, мать штопала багровые носки, блестели календарные листки, горела лампа в розовом углу, пятно ее лежало на полу, из-под стола кошачий взгляд блестел, у зеркала мой галстук шелестел, царила тишина и кот урчал, я в зеркало уставившись молчал, дул ветер завывающий трубой, и в зеркало внимательно собой, скользя глазами вверх и вниз,
Я молча любовался, как нарцисс. Я освещен был только со спины. Черты лица мне были не видны. Белела освещенная рука от башмаков до воротника. Глаза движения стали учащать. Пора мне было это прекращать. Я задержался в зеркале еще. Блестело освещенное плечо. И шелковой рубашкой шелестел ботинок мой начищенный, блестел. В тени оставшись, чуть мерцал другой. Прекрасен был мой галстук дорогой. Царили тишина и полумгла. В каком-то мире двигалась игла. Бог знает, что в журнале брат читал. Отец, Бог весть, где мыслями витал. Зажав отвертки в розовой руке, у зеркала стоял я вдалеке. Я думаю, что в зеркале моем когда-нибудь окажемся втроем. Во тьме среди гнетущей тишины, откуда-то едва освещены я сам, и отражение, и тоска. Единственное здесь без двойника. Бежала стрелка через циферблат. Среди журналов улыбался брат. Издалека к ботинку моему струился свет, переходя во тьму. Лицо отца маячило в тени. Темнели фотографии родни. Я штору отстранив, взглянул в окно. Кружился снег, но не было темно. Кружился над сугробами фонарь. Нетронутый маячил календарь. Маячил вдалеке безглавый спас. Часы показывали час. Горела лампа в розовом углу. И стулья отступали в полумглу. Передо мною мой двойник темнел. Он одевался, голову склоня. Я поднял взгляд и вдруг остолбенел. Все четверо смотрели на меня. Отец чинил фотоаппарат. Мерцал во тьме неясно циферблат. Брат, лежа на спине, смотрел во мглу. Журнал его валялся на полу. За окнами творилась кутерьма. Дрожала в абажуре бахрома. Царили полумрак и тишина. Была на расстоянии слышна сквозь шерсть носка бегущая игла. Шуршание доносилось из угла. Мне надоело об одном твердить. Пора мне было в гости уходить. Я задержался на календаре. И так я оказался в январе. За шторами безмолвствовал фонарь. Молчал передо мною календарь, боясь, что год окажется тяжел. Я к выходу из комнаты пошел. Внезапно что-то стало нарастать. Брат с раскладушки попытался встать. Мать быстро поднялась из-за стола и вверх взвелась, упала из рук игла. Отец схватил фотоаппарат, из-под стола сверкнул кошачий взгляд, и раздалось скрипение часов. Я лязгнул за спиной моей засов. Я быстро обернулся и застыл. Все в комнате, кому же запирать? Отец бесшумно штору опустил. Нельзя теперь засовам доверять. Я пятился, и пятилось окно. Кот прыгнул в освещенное пятно. Под потолком, где скапливалась мгла, сверкала ослепленная игла. От ужаса я чуть не закричал. Среди журналов мой отец торчал. Появится ли кто-нибудь между нас? Протянется ли что-нибудь из глаз, похожее на дерево в пыли? Уста мои разжаться не могли. В обоях на стене явился мел, и от ужаса я весь остекленел. Деревья в нашей комнате росли, ветвями доставая до земли, и также доставая потолка, вытряхивая пыль из уголка. Но корни их в глазах у нас велись, вершины в центре комнаты сплелись. Я вглядывался в комнату трезвей. Все было лишь шуршание ветвей, ни хвоя, ни листва их не видна. Зима для них была соблюдена, но ель среди них, по-моему, была. Венчала их блестящая игла. Два дерева у матери из глаз, постолько же у каждого из нас, но все они различной высоты, вершины одинаково пусты. Одно иглу имело на конце, у каждого два дерева в лице. Все кончилось в потьмах, как началось, все кончилось, бесшумно улеглось, и снова воцарилась полумгла, мелькнула между стульями игла. Я замер в полумраке у окна, и снова воцарилась тишина. Игла еще лежала на полу, брат вздрагивал журналами в углу, еще не прояснился циферблат. Отец уже чинил свой аппарат, засов обратно прыгнул в тишине, и штора развивалась на окне. Все кончилось, все быстро улеглось, вновь каждому занятие нашлось. Кот сумрачно под лампою лежал.
лежал, и свет его прекрасно окружал. Я штору все пытался разглядеть, раздумывая, кто мог ее задеть. Мать молча что-то с пола подняла, в руках ее опять была игла. Ладонями провел я по вискам, игла уже ныряла по носкам. Над ней очки мерцали в полумгле, блестели объективы на столе, дул ветер и сгущалась мгла. За окнами гудела пустота, я вынул из-за форточки вино, снег бился в ослепленное окно и издавал какой-то легкий звон. Вдруг зазвонил в прохожий телефон, и тотчас же, расталкивая тьму, я бросился стремительно к нему, забыв, что я кого-то отпустил, забыв, что кто-то в комнате гостил, что кто-то за спиной моей вздыхал. Я трубку снял и тут же услыхал: не будет больше праздников для вас, не будет больше собутыльников и вас, не будет вам на родине жилья, не будет поцелуев и белья, не будет именинных пирогов, не будет вам житья дураков, не будет вам полюции во сны, не будет вам ни лета, ни весны, не будет вам ни хлеба, ни питья, не будет вам на родине житья, не будут вам ладони на виски, не будет очищающей тоски, не будет больше дерева из глаз, не будет больше одиночества для нас, не будет вам страдания и зла, не будет сострадания тепла, не будет вам ни счастья, ни беды, не будет вам ни хлеба, ни воды, не будет вам рыдания и слез, не будет вам ни памяти, ни грез, не будет вам надежного письма, не будет больше прежнего ума. Со временем утонете во тьме, ослепнете, умрете вы в тюрьме, былое оборотится спиной, подернется реальность пеленой. Я трубку опустил на телефон, но говорил разъединенный он. Я галстук завязал и вышел вон. К Иосифу Бродскому, конечно.